Сейчас. Папа, готова? Лазочка. Еще не знаю. Я думаю, пусть что-то еще постоит тогда. 1 минуту. Давай, знаешь, с какой стороны посмотрим? Как? Вот, пап, видишь, написано. Вот, пап, видишь? Ну, можешь не на картошку, рядом просто на огонь. Попробовать посмотреть, что будет. Куда? Вот сюда? Ну, вон там с той стороны палочка будет. Это? Это? Да. Сейчас мне вот О, да, сразу горит. Со спиртом, потому что. Мне просто надо вот здесь остаться. Так красиво. Дай немного полазим. Фух. Помню всех вас, я помню те дни. Что делаете, девушка? Так что мы падаем вместе. Ты говоришь, что веришь мне, а я бы не стал. Я надеваю смокинг, близится финал. Кому-то шрамы от шипов, а кому-то розы. Кому-то рейтинги, кому-то только слезы. Тебя волнует вопрос, что все это шоу. И ведь за этим ответом я сам сюда пришел. Но ты не знаешь меня, поверь, не знаешь пока. Железное крыло несет в облака. Прощай, моя любовь, поверь, что это верный шаг. И если суждено нам встретиться, пусть будет так. Порой бывает сложно выбирать, ведь после нужно сохранить, а не потерять. И не сомкну глаз опять до утра. В пустыне рассвет, началась игра. Я шел к оазису, как будто бы пустынный странник. Самообман — это как яд для подсознания. Что я искал в песках? Наверное, ответ. Я не нашел его, зато нашел твой след. А может, ты мираж, ты эфемерно вроде. Проблема лишь одна, что время на исходе. Ты знаешь, на востоке солнце рано заходит, и мне нельзя никак, чтоб компас выходил из строя. Глаза скрывают линзы, это призма цинника. Но я снял очки, чтобы читалась мимика. И я шагнул к тебе. А почему ты это не знаешь? Вкусно, я не могу. Все было в моих руках цветок, но почему настроя? Ты шагнула в неизвестно, словно в бездну. Как же вышло так, что мы падаем вместе? Папа, посмотри, какая у меня большая мозоль. У меня большая мозоль. Что за мозоль такая, да, папа? Вот так, что мы падаем вместе. Почему Пошла. И она была вкусненькая. мы падаем вместе? Ты шагнула в неизвестный, словно в бездну. Как же вышло так, что мы падаем вместе? Как же вышло так, что мы падаем вместе? Почему мы падаем вместе?
100 метров живут. 100 метров, что это немало. Это так отсюда. Вон до конца то есть. Неудивительно, что после прогулки по городу мы оказались здесь, в Центральном парке культуры и отдыха имени Горького. Здесь развлекаются, отдыхают. Сюда приходят с детьми, здесь встречаются с друзьями. И здесь, поднявшись на колесе обозрения к самому небу, можно увидеть с высоты наш прекрасный весенний город. Чего там мнусь, бубню слова под нос себе. Пытаюсь пригласить в парк ее погулять. Она смущенно улыбнулась, ничего себе. Может, у центральной арки, скажем, в 5 пришел, стою, цветы купил, пиджак, духи. Минута остается, жду. Такси, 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 такси. Ее все нет, а все идут вдохнуть. Колеса обозрения уже давно нет. Ну, когда так научилась танцевать? Мимо земли пролетели десятки комет, а город все спешит сюда, чтобы выдыхать. В зеленом театре гремит очередной концерт. Люди, улыбаясь, занимают места. С мороженым идет наш веселый квартет. Теплая погода, ламповая Москва. Идем, она и я, меня она и меня. По Горького. Невежливую невежда. Буду всегда простым и честным. Поближе к костру. Ведь если хочешь жить, то живи сейчас. Вдыхая воздух, чувствую его полной грудью. Хочешь набрать маме, набери сейчас. Завтра может и не наступит. Если хочешь любить, то люби сейчас. Открой свое окно и посмотри на чудо. Хочешь увидеть мир, то лети сейчас. Думаешь, что завтра не наступит. Ведь даже если все будут против и трудности вокруг с каждым шагом, просто поверь, ты все сможешь, преодолевая преграды. Просто Папа, есть какая-то подушечка, какую можно положить на песок? Нет, такого у нас нет. Нам на всем этом спать, а в песке спать не хочет. Опа, полотенце. Ну что ты, зачем тебе? Ну, вот это и вот так назад там. Мы с Ариной так делали. Не надо, нам эти еще пригодятся. Мы неизвестно, останемся здесь еще на ночь еще. Нет. Я хочу это снять. Снимай. Неудобно. Надо делать уроки, нет, я еще на полчаса. Все было по-другому. И шоу-бизнес, нет, мы не знакомы. Я далеко до записи альбома. И далеко от дня, когда я... Папа, давай вместе потанцуем? У меня силы закончились. Я бы даже пытаюсь сделать. Я хочу. Я не хочу стоять, пап. Я хочу. Сейчас. Ну.
А? Батарея села. Да, везде работает. Папа, здесь батарея. Папа, я еще хочу этих создать. Давай. Смотри. Ну, блин, дыма много будет. Ну я по кусочкам пап буду лазить. Сейчас палкой. А теперь выставка. Не пар, а дым. Пар, когда вода испаряется. А больше нечего жечь. Все, закончились дрова. Кидай, иди сюда. Писать хочешь? Что дать? У нас вон огонь еще. Туда кидай. Горят, видишь? Нет, все, зажигалкой уже здесь нечего поджечь. Потому что водоросли эти не горят, видишь? Если бы они горели, они в час уже разгорелись. Пусть они там ждут. Попробуй. Мы его вместе статим. Его надо лить в бегон. Есть небольшой огонь. Нет, не закрывается. Поехали, ребята. Да, походу, Последняя палочка. Чудеса случаются и тебе встречаются, помни, утром все только начинается. Проснись, улыбнись и вперед иди, потому что все впереди. И пускай порой что-то там не получается, если день плохой, он лишь быстрее кончает. Проснись, улыбнись и вперед к людям, потому что все хорошо будет. По центру еду, окно открыто, несет который год меня мое корыто. Да, машина старая, но с виду не усталая, выкручиваю вправо, и вот я в центре ЦАО. Еду, наблюдаю, вон девчонка молодая, соседу по лавочке книжечку читает. Наверняка поступит, если куда-то поступает, но только она об этом ничего не знает. Мужчина в спецовке стоит на остановке, и ему неловко, что на нем спецовка. Подъехал автобус, ага, Зеленоград, спешит туда, где ему рады, там, где сам он рад. Парнишка на пробежке спешит мимо кафешки, а у кафе витрина, и в ней как балерина в платье девочка. Ее ладошка ленточку тихонечко зажимает, да, артистка подрастает. Резко музыку потише, орут коты на крыше. СМС-ка, мне кто-то пишет. Обычно от Сереги СМС не получаю. Читаю, стал отцом, ответил, выезжаю. Чудеса случаются и тебе встречаются, помни, утром все только начинается. Проснись, улыбнись и вперед иди, потому что все впереди. И пускай порой что-то там не получается, если день плохой,